гранит. В широком поле, вспаханном войной, и в дождь, и в снегопад, и в летний зной молчание столетия хранит, как символ мужества, гранит. Простор небес высок и чист, а он приземист и плечист, как древнерусский воин. Он слышит песни птиц весною, и что в себе несут ручьи, и внешне лишь спокоен. Припав к земле, он ждет беды. В нем кварц и крошечки слюды навек соединились, изранен весь, виски седы, последний камень той гряды, что мы не сохранили.